There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me on all of your cheap air. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out dark. Just 'cause of your love remind me of us. It keep me thinking that we almost had it all. Just 'cause of your love you leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. We're rolling in deep. You had my heart inside of your hand, and you played it with a beat. Baby, I'm not sorry to be true, but I wanna be Анализ образовательной среды и экспертизу школьной среды, предложенный Ясвиным, педагогические группы нашей гимназии провела исследование образовательной среды нашей гимназии. После проведения анкетирования мы заполнили таблицу и посчитали сумму процентов, полученных по каждому по направлений оси, а именно свобода, зависимость, пассивность и активность. Далее мы сделали процентное соотношение, вычислили процентное соотношение сред и отнесли нашу гимназию к карьерной среде, как вы можете увидеть на данной диаграмме. Как мы это сделали, вы могли увидеть на экране. По итогам ответов на диагностические вопросы в системе координат мы также построили соответствующий вектор, позволяющий дополнительно характеризовать образовательную среду нашей гимназии. Мы посчитали необходимым увеличить показатель свободы, чтобы способствовать к стремлению к более динамичному развитию образовательной среды. На основе этого мы разработали программу «Ветер перемен». Здесь вы можете видеть параметры, содержание, проектные модули и, в принципе, концепцию наших идей. Мы планируем улучшить широту образовательной среды, а именно структурно-содержательную характеристику среды, показывающие, какие субъекты, объекты, процессы и явления включены в нее. И мы собираемся сделать это посредством приглашения гостей, а это, возможно, родители, учителя из других учебных заведений и так далее. И родители обязаны поучиться как бы вместе со своими детьми, вот, и поставить ее, можно сказать, на место своего ребенка, возможно, обменяться опытом. Также мы можем предложить выбор микросред, то есть возможность выбора образовательных микрогрупп, проектных команд для реализации временных и постоянных проектов. Также вы можете видеть параметр интенсивность образовательной среды, и здесь мы можем предложить уровень требований, то есть индивидуальный подход, максимальные требования, основанные на анализе персональных способностей и возможностей каждого ребенка, возможность выбора уровня изучения предмета, без отметки или с отметкой на 3-й ступени образования. Также мы планируем улучшить эмоциональность образовательной среды, и здесь мы можем предложить оформление пространства предметной среды. В оформлении интерьеров присутствуют эмоционально насыщенные элементы. Периодически проводятся выставки рисунков, отражающих отношения членов сообщества к своему образовательному процессу, педагогам и товарищам. Участниками таких выставок являются не только обучающиеся, но и педагоги. Члены образовательного сообщества могут свободно выражать свои эмоции на специальных планшетах, телеказетах, на сайте и так далее. Мы предлагаем улучшить также согласованность образовательной среды. И здесь мы можем предложить социальную согласованность, а именно развитие личностных качеств, необходимых для успеха в современном обществе, таких как целеустремленность, решительность, ответственность, работоспособность и тому подобное. Практическая подготовка, соответствующая современным социальным требованиям, компьютерная, коммуникативная, экономическая и тому подобное.
Также мы предлагаем улучшить социальную активность образовательной среды. И здесь я предлагаю работать со средствами информации. Материалы о деятельности гимназии систематически могут публиковаться в школьной прессе. Активно может работать сайт гимназии в сети интернет, а также школьное телевидение. Также мы хотели бы улучшить мобильность образовательной среды. И здесь я могу предложить мобильное содержание, то есть ввести новые темы, проблемные модули и проекты по запросам членов образовательного сообщества. Педагоги оперативно меняют тематику занятий, откликаясь на актуальные события, происходящие в стране и в мире. Спасибо за внимание. Мы решили рассказать правдивую историю о том, как на самом деле образовательная среда влияет на личность, на примере нашей гимназии. Таким образом, путем экспериментов мы разработали специальную программу «Ветер перемен», которая поможет повысить такие показатели, как широта и интенсивность школьной среды, эмоциональность образовательного пространства, согласованность, мобильность, социальную активность без дополнительных материальных затрат. Тогда то, что вы увидели в вступительном ролике, покажется вам забавной шуткой. Витя, незваный гость, хуже татарина? Нет, это же просто фразеологизм. А как ты отнесешься к тому, что на уроках будут присутствовать гости? Кто, татары, что ли? Да нет, родители. Ну, для начала, это уникальный опыт, который позволит разговаривать нам, общаться о морально-этичных проблемах, темах не только с учениками, но и с учителями и родителями. Ну и поможет понять истинную суть вещей, преподаваемых в школьной программе. Вот знаешь, стоим вот мы с тобой здесь 2 минуты, а ты уже успела мне надоесть. Почему это? Ну вот, учимся мы с тобой уже в одном классе целых 5 лет. Вот ты только подумала, а я уже думаю. Вот как бы вот с тобой вот не согласиться. Ну да. И что же нам делать? Ну, для начала, возможно, экспериментировать с образованием педагогических микрогрупп, создание каких-нибудь команд для проведения различных проектов. Это поможет стимулировать учащихся, но и повысить социальную активность, интенсивность, мобильность. Угу. А какой у тебя любимый предмет в школе? Ну, если честно, то это мобильный физрука. А если серьезно? А если серьезно, я выбрал филологический профиль, потому что для начала мне интересны эти предметы, истории, языки. Но я считаю, что оценивать меня, как человека, выбравшего этот профиль, стоит именно по этим предметам. Да, есть другие предметы, физика, химия, математика, они важны, не спорю, но я считаю, что оценивать наши знания по этим предметам не обязательно, и поэтому хватит простой зачетной системы. Витя, я в шоке. Ты такой интерактивный. Ты так говоришь, потому что я много разговариваю. Это простая активность. Уроки должны быть более интерактивны. Интерактивным должно быть обучение в самом классе, и поэтому одно и то же задание могут выполнять как учитель с учеником, так и в парах, так и в группах. Больше интерактивности добавить. Хорошо поболтали. Как ты думаешь, нас вообще хорошо поняли? Ой, а об этом мы уже узнаем из прессы. У нас есть школьная газета, к тому же активно работает сайт гимназии, на котором публикуются свежие новости. А еще есть школьное телевидение с парой передач на острые темы.